Привет, друзья! Это видео прислала мне одна из моих учениц, когда проводила ритуал с принесением даров асам. Я вам предлагаю посмотреть этот ролик. Не знаю, как его можно характеризовать. Действительно ли это что-то сверхъестественное или это что-то в камере было не то. Но, тем не менее, видео очень интересное само по себе. И спорить тут можно, конечно, долго по поводу того, что это такое на самом деле. Но факт остается фактом. Это засняли. Можно, конечно, сказать, что это какие-то дефекты камеры. Но то, что данное видео было снято именно тогда, когда приносились дары асам, это тоже о чем-то говорит. Я склонна считать, что ничего случайного не бывает. И это видео, возможно, все-таки действительно показывает какую-то энергию. Но решать вам. Я жду ваших комментариев, что вы думаете по этому поводу. Очень интересно будет почитать. Пишите комментарии. И не забывайте ставить лайки и подписываться на канал, если вы до сих пор еще не подписались на него. Я думаю, что мой канал интересен многим, ну, тем, кто в теме, конечно же. Но если не нравится, просто переключитесь на другое видео. Смотри, какой столб. Видишь, как богом все уходит. Ты посмотри, что творится. Красота какая. Я даже не знаю, что этот мы с тобой снимаем, Вась. Я такое никогда не видела. Я костер снимала, но я такого никогда не видела. Слушай. Значит, рябу нашу принята. Да я вообще такого не видела. Это как в НЛО. Я тебе покажу, потом у меня видео есть просто маленький костерок, мы на купалу жгли. Но ничего похожего не было. В группу потом выложишь. У нас. Угу. Вот здесь, в это место. А что ты хочешь? Пришли два мага. Причем, знаешь, когда я прямо делаю, да, камеру, прямой столб огня, когда я к тебе камеру веду, в твою сторону, этот огонь весь на тебя. Вот сейчас сняла. Снимай дальше. А я ничего не делаю, я просто камеру туда-сюда ввожу, вправо-влево, все. И вниз идет прям, в землю. Может, тут какой-то световой эффект? Но я не пойму, в чем дело. И где ты прям становится шаром. Как бы на 3 шара, да, разделился. И сейчас он вот 3 шара, и они 3 пульсируют этих шара. И ты в этом одном шаре стоишь.
Чего? Отношения поддерживать немножечко. Ну, это и так понятно, это без слов. Ну, мы и так поддерживаем. Да. А сейчас шарик маленький стал. Пропал шарик. Ну, я такого никогда не видела.